Ну вот, а теперь о водоснабжении. Застройщик нам подал горячую холодную воду, можно сказать, ну, под потолком. Вот соединение. Мы от этих соединений идем дальше. Запаемся, пробрасываем наши линии и проходим наш санузел, где у нас находятся гребенки, где мы будем их разводить. И потом, соответственно, это все будет зашиваться гипсокартоном. Вот наши счетчики, входные краны, счетчики. Дальше, как обычно, идут фильтры жесткой очистки. Идут обратные клапана. Ну и пошли фильтры тонкой очистки, холодная, горячая вода. И разброс воды на каждого потребителя. Вот горячих у нас получается 4 потребителя, холодных у нас получается 7 потребителей. Вот это для того, чтобы вы могли отдельно отключить умывальник, ванну, допустим, санузел, стиралку. Ну, я вам так просто чисто показываю. Ну, это по горячей воде, по холодной вот как раз то же самое. Каждая точка у нас стоит на своем, как говорится, кране. То есть можно, не перекрывая основную линию, можно отключить, если у вас какие-то неисправности с умывальником, допустим, с подачей воды на унитаз. И вот для этого ставятся гребенки. Это все зашивается, делается под них люк, облаживается плиткой, в основном люки под плитку. И у вас это все зашито, и вы, если вам нужен доступ, открываете люк и смотрите.